Была комиссия или нет? В данном случае я, по-моему, все объяснила, я еще раз повторяться просто не буду. Если вы, Алена, были невнимательны и не слушали меня, тоже простите. Есть еще какие-то вот предложения, выступления? Любовь Степановна, пожалуйста. А это что денег? Сколько это да никто это ничего стоит не будет. Я хочу сказать, я прошу прощения, ничего это стоить не будет. Знаете, что это будет стоить? Когда ученик подписывает тетрадь, то он пишет «Школа, Теплодарская школа имени Александра Павловича Медведкова». И как не хочешь, не хочешь, оно все равно в памяти останется. Тогда, когда этот человек жил здесь, в недостроенных школах. Вы знаете, вот мы сегодня день рождения, мы так отмечаем. Сегодня там, простите меня, конечно, никого обидеть не хочу, но сопляк, который ничего в жизни не сделал, но мы его в бар снимаем, день рождения отмечаем. А Медведков свою 50 летие отмечал в недостроенном э, этом вот э, Берлине, в недостроенном, без воды, трехлитровым путем э, вода у него, где он мог просто умыться, потому что он строил школу для наших детей. То, наверное, как-то это нужно помнить и об этом нужно говорить. Я хочу сказать, что школа выступила с инициативой по поводу переименования школы имени Александра Павловича Медведкова. Он у нас работал не так много, 12 лет, с 1983 года по 1995 год. За это время было сделано очень и очень многое. Именно благодаря ему Школа была построена, которой уже более 33 лет. Он ежедневно участвовал в всевозможных совещаниях со строителями. Каждый день до позднего вечера. Он не только благодаря ему построена была школа, но и материальные все ценности в школу значит, были завезены благодаря ему. Мы до сих пор пользуемся всеми теми техническими средствами, дидактическим материалом, который был в первые годы завезен. Дальше. Хочется сказать о том, что в школе значит, он очень и очень много помогал молодым коллегам. Тогда и жилье давали учителям, тогда и землю давали. И я хочу сказать, было место, 50 человек на одно место учителя. Сейчас у меня педагогический голод. Неким заменить одного учителя, другого. В этом году пришлось 14 учителей принять. Это была катастрофа найти со всех сел, со всех из найти этих учителей. Благодаря Александру Павловичу Медведкову, значит, школа постоянно экспериментировала на всю Украину был введен такой режим работы, пятидневный режим работы, который мы пользуемся по сегодня. Если все помнят, мы тогда учились по шестидневке. Мы, наш коллектив, инициировали, и он провел это через областное управление и дальше на всю Украину. И мы до сих пор работаем по пятидневному режиму. Я не буду говорить, сколько, э, с какими школами центрального района мы э, соперничали и имели э, переходной э, значит, прапор, э, получали в соцсоревнования. Я хочу сказать, что у нас очень много всевозможных проводилось совещаний, директоров приезжали к нам в школу. Мы сотрудничали с разными вузами. И у нас была ФИЗМАТ, школа при Политехническом университете, в Академии холода. У меня до сих пор хранятся масса дипломов, подяг, которые значит, писали препод... высшие учебные заведения на школу. Об этом можно говорить много и много. Сейчас я закончу. Люди пришли. Если, а, так, Значит, тогда, мне было назначено время если с половины пятого. Город, тогда, если что это важнее, пятого до пяти, я уже оканчиваю, но у меня было договорено время было выставлено на сайте школы, на сайте госсовета, что с половины пятого до пяти мы говорим об этом. Если это не интересно, я прекращаю. Вы понимаете? Давайте мы все-таки останемся людьми. Я понимаю, что нас всех достало очень много вопросов. Меня зовут Александр Владимирович Козлов. Я ликвидатор ЧАЭС. Я извиняюсь, конечно, сразу за себя. Ну, тут было предложение Медведкова. Он, во-первых, он мужчина, и не он строил один эту школу. А была Таисия Иосифовна такая, которая учила, она женщина. Мужикам по смерти только медали до героя. Они школу в честь них называют. Она женщина. Я предложу нашу предложение, чтобы назвать честь нее. Никто не о Тарисе мне вообще можно легенды слагать. Точно так же. Вы пон... дослагаем. И мемориальная доска открыта в школе. Вы были на открытии мемориальной доски? Да, есть Таисия Осиповна, понимаете? Но это есть она. Она в памяти есть. Она... Вы знаете, она даже в вашей памяти есть. Это уже она жива. Да, человек жив, пока о нем помнит. Так, а это не знаем. А, а, действительно... а Медвецов так и не стал почетным гражданином. Но Политика вмешалась. Вот, так, поэтому люди очень хорошо. И ваше предложение тоже замечательно. И я еще хочу добавить к тому, что Любовь Степановна сказала, что он был Мы на общественных решили. началах заместителем городского Мы поселкового совета. Общество. Да, пожалуйста вечер, уважаемые, уважаемые дорогие жители нашего города. Я всю свою сознательную жизнь работала в данной школе. Одну секундочку я сейчас вам скажу. Для того, чтобы в школе, уважаемые мои знакомые коллеги, для того, чтобы в школе присваивать имя таких достойных людей, школа должна соответствовать этим людям. На сегодняшний день она вообще не соответствует. Извините. Как считал нужно, так и сказал. До свидания. Молодец. Вы понимаете, Николаевна, спасибо, наверное, вы правы, абсолютно. Но э, я начну с того, что каждый человек носит в себе образ Божий и должен этому тоже соответствовать. А соответствуем ли мы? Вопрос. Я ничего не леплю, я просто свои мысли озвучиваю. Значит, значит да, Фети, я прекрасно понимаю, что нас достало и что нас привело сюда. За полчаса до отчета, который был объявлен, Любовь Степановна согласовывала вот вопрос по переименованию. Поэтому мы это и озвучиваем. В 17.00 начнется отчет городского головы и отчет депутата областного совета соперника Виктория Алексеевича Ганидзе в зале 16.30. Это был вопрос по Любовь Степановне. Согласовывалась со мной, как с директором Дома культуры. Все остальное со мной, как с директором Дома культуры, не было согласовано, Наталья Михайловна. Я вам официально говорю, мало ли кто что где пишет. Есть организация, есть директор, руководитель. Со мной никто это не согласовывал. А Любовь Степановна согласовывала. Подождите. Подождите, мало ли кто в парке 16 Давайте давай начнем, а мы еще наверное. Кто пришел школу Нет. Давайте мы все-таки прозвучало два предложения. Переименовать школу присвоить имя Александра Павловича Медведкова. И даст Бог, Татьяна Николаевна, может, она и будет соответствовать этому действительно достойному имени. Вот кто за это, чтобы память была жива? Поднимите, пожалуйста, руки, кто за это. Так, пожалуйста, Андрей Ларионович. Слушайте, это человек хороший. Ну что я хочу вам сказать? Специально для такого события, как присвоили, собрать всех людей. И тогда, я думаю, что все люди согласятся. А сейчас, я думаю... Мы, э, мы, уважаемые жители Теплодара, мы провели одно собрание, педсовет. Значит, все члены педсовета, 75 человек проголосовало. Дальше у нас прошло еще одно громадское обговорение. Это на родительском собрании, где присутствовали более 300 человек. Все проголосовали за, за исключением один удержался, один был. Двое это показатель. Сегодня на вечере встречи с выпускниками. Сегодня вечером мы тоже этот вопрос будем обсуждать. И тоже будем выносить. И здесь вот, мы Для того, чтобы это было не одной школе, а в Нагали Нашему исполкому это недостаточно. Они хотят еще в таком формате. Вот и все. Вислухайте, люди. Ви совість маєте чи не маєте? З директором Дому культури було і з директором школи на половину п'ятої. Сюди прийти по обговоренню школи. Якщо не готові, скажіть, не готові. Люди теж прийшли, прийшли по-іншому. Евгений Бура написано, что жители собираются после того поступа. А получается так, что специально сделали здесь собрание, чтобы они мали. Видінського голови и депутата Одесской обласної ради. В чем мешает? Я знаю, что было сказано так. Половина пятого собирается возле Дома культуры, все общественность, кто желает по отоплению. А мы половина этот вопрос. Тем более Александр Вадимович предложил Таисе Осипову, он настаивает на голосовании. Школа имени Александра Медведкова, первое предложение. Школа имени Таисе Осиповны и Шевченко, второе предложение. Вы давайте, пожалуйста, для того, чтобы можно было какую-то хоть картину. Кто за то, чтобы школе присвоить имя Медведкова Александра Павловича? Кто за? Мне просьба бы сделать фотографию Кто-нибудь, сделайте фотографию Любовь Степановна Так Есть Теперь второе предложение Кто за то, чтобы школе присвоить имя да Таисии Осиповны Шевченко Ну тут явное меньшинство Если по принципу Большинства, то за Александра Павловича Большинство все, спасибо. 是吗？嗯嗯